дорогие друзья, у нас золотой ящик на карте Хэллоуин. Блять, рельсы дали. Уже суббота. Начался опять Хэллоуин. Получил я уже Линуса, как вы видите. Точка где? Где-то в центре стопудов. Вон он летит. Я брать не буду, блять, я ебал. Проверяем этого чувака. Что у меня заданка, короче, смотрите. А я не хочу, хочу выбить еще на Хэллоуин один. Так, короче, поздравляем этого чувака и переходим к следующему году. Так, друзья, у нас опять голдик. Кто случит точку? Да как же тут долго заданку проходить это? Целых 3. Точка кто куда в центре. Он летит. Нихера себе, блядь, как далеко. Да едьте. Поздравляем этого чувака и переходим к следующему году. Так, дорогие друзья, у нас опять волк. Капец. Походу x5 точно. Захватим точку. Будем стоять. Так, ну где? Он что только не дали. Сука, дебилы, блядь. Да, он, блядь, такой. Слизно. Опять он берет, капец. Генерал или майор. Поздравляем его и переходим к следующему. Итак, у нас опять гол. Вот точка. Капец. Голдопадище, блядь. Так. Вот рельсы звоним. Ну идем. Вот летит. Сука, блядь. Да, он, блядь, тупой. Поздравляем этого чувака и переходим к следующему году. Так, друзья, у нас опять волк. Уже, блядь, 5-й или 6-й, капец. Так, будем искать точку. Сука, блядь, куда ты едешь, нахуй? Ну, здесь нету. Блядь, опять хуй знает где летит. Поздравляем этого чувака, блядь. И переходим к следующему году. Итак, дорогие друзья, блядь, у нас опять волк. Походу реально x5 LD. Точка. Смотрите. 4 точки. На. Сука. Да нахера им точки давать? Что они, блядь, нас выиграют? Бля. Да сука. Еще один гол. Так, поздравляем этого чувака и ждем второго голда. Ох, точку захватим.
Где он, блядь? Он, блядь. Да сука, блядь. Стреляем этих чуваков и переходим к следующему голду. Итак, дорогие друзья, у нас голд. Так. Где точка? Может, в центре? Ну где? Вот слетит. Сука. Поздравляем этого чувака и переходим к следующему. Итак, дорогие друзья, на золотой ящик. Подождите точку. Чекнем здесь. Здесь нету. Ну где? Вот летит вот. Хочу хибануть. Да блять. Поздравляем этого Павла. И переходим к следующему голду. Так, у нас опять голд. Ищем точку. Ну, вот. Блять, уже приятно. Сука, как это, блядь, промазал. Да блять, ну нахуй. Поздравляю Джокера, блять. Я только теперь их. Так, дорогие друзья, у нас опять волк. Так, ищем точку. Ну и где? Вот летит. Пиздец. Вытолкали нахуй. Поздравляем эту Елену и переходим к следующему голду. Так, дорогие друзья, на золотой ящик. Блять. Ищем точку. Сука. Хуй будем тут стоять. Улететь. Да блять, слили нахуй. Кто же возьмет? Опять Елена. Поздравляем эту Елену и переходим к следующему голду. Так, дорогие друзья, на золотой ящик опять. Сука, блять. Так, где точка? Главное, чтобы пыльцу не дали. Сука, блять. Долбоёб нахуй. На. Ну, блядь, вообще вкусно где летит, блядь. На, блядь. Сука, блядь. Ебанутый гробик. Поздравляем этого Артема. Итак, опять голдик, блядь. Капец. Теперь чувствуется, что фонде X5, блядь.
Так, где голд? О. Пиздец. Только еду, нихуя не едет, блядь, счастливее нахуй. Я ебал. Поздравляем этого чувака. И переходим к следующему голу. Итак, дорогие друзья, наш золотой ящик. Так. Где точка? Блять, дауны ебаные. Сука, долбоёб конченый, блядь. Нахуй, блядь, ливать. Педрила ебаная, блядь. Як? Вампир, блядь, кто-то взял. Поздравляем вампира и переходим к следующему. Так, дорогие друзья, у нас золотой ящик. Так, ищем точку. Ну, где голд? Походу вот прыгать. А, блять, хуй знает, где, блядь, летит. Да сука, нахуй. Хуярим. Вообще, Расим. Поздравляем Расима 195 и переходим к следующему. Так, дорогие друзья, на золотой ящик. Пошел в жопу, блядь. Ну и где точка? Сука, педрила ебаная, нахуй, блядь. Конченый долбоёб, блядь, нахуй рельсу, сука, давать. Еще убил, пошел нахуй. Сука, Максимум, блядь, какой-то ёбнутый, блядь, педрила. Поздравляем этого дауна, нахуй, переходим к следующему голду. Итак, дорогие друзья, на золотой ящик, блядь, опять. Если мне опять кто-то какой-то даун, блядь, рельсу даст. Сейчас не даст нахуй. Да сука, блядь! Иди нахуй, блядь! Вот голд какой-то хую нахуй летит, блядь, в пизде моей, блядь. Давай, сука, не... Давай! Да, блядь! Ну как не я? Да нет. Поздравляем, это долбоеб, блядь, переходим к следующему. Так, дорогие друзья, опять голд. Главное, чтобы нам рельсу не ебанули, быть опять. Блядь. Так. Так, все спокойно. Так, где точка, блядь? Где он, блядь? Ну, где голд? А, вот он летит. Летит, летит. Летит. Сука, уже рельсу дали. Да. Да ну, блядь, опять он взял, ну, блядь, заебал. Блядь, ну, блядь. Короче, нахуй, блядь, поздравляем этого дебила, блядь, переходим к следующему голду. Итак, у нас уже опять голд, блядь, хуй знает какой. Не срать. Так, конфету дай моих друга. Них слышно не будет. Так, где точка? Ну и где голд? Ну и где? Блять, ебать, он тут летит, а я, блять, как лох. Пиздец. Просто пиздец, блять. Поздравляем этого чувака и переходим к следующему голду. Итак, дорогие друзья, у нас золотой ящик. Так, где точка, блять?
Ну и где? Он летит. Летит. Давай, давай, давай. Давай, давай! Да, я взял, блядь, пиздец, заебись. Поздравляю меня. И переходим к следующему голду. Так, дорогие друзья, на золотой ящик. Только зашел на карту. Только что зашел на карту и сразу оповещение на голд. Да. Блять, слили. Еще один голд. Офигеть. Так, где второй голдик? Ищем точку. А ну. Так. Ну, где голд? А, вот он летит. Да блять, слили. Поздравляем этого чувака и переходим к следующему голду. Итак, дорогие друзья, нас опять голд. Так, останем здесь. Ну и где голд? Вон он летит. Пиздец, блядь. Поздравляем великий голдом. И переходим к следующему голду. Так, дорогие друзья, на золотой ящик. Вот я только что зашел в битву. И уже голд. Так, точка где? Блядь. А, вон он летит. Давай, давай, давай. Да блядь, сука, ебанутый, блядь, билборд. Поздравляем этого чувака и переходим к следующему голду. Так, дорогие друзья, на золотой ящик. Блять, надо уничтожаться. Точка входа в центр, как всегда. Так, ну и где? Вон, вот он летит. Меня рисует ебанут, как всегда. Да ёб, да пиздец, блядь. Поздравляем этого чувака и переходим к следующему голду. Итак, дорогие друзья, на золотой ящик. Так, будем пытаться его взять. Главное, чтобы нам риску не дали. Так, где точка? О, вот точка. Пиздец, нахуй, слили. И поздравляем этого чувака мы. И переходим к следующему голду. Итак, вот еще дабл сирена. Дабл голд. Охереть, блядь. Пиздец, нахуй. Офигеть. Так, сейчас захвачиваем точку. Вот один голд, вот один голд. Только надо его убить.
Да, я взял. Еще один голд. Нихуя себе, блядь. Это просто пиздец, блядь. Теперь чувствуется, что x5 голды, блядь. 4 голда или сколько? 5. Так, где точка? Буду в центре. Центр. Прикрыл. Вон летит. Да блядь. Так, поздравляем этого чувака и всех, которые взяли голд. И переходим к следующему году. Перешли, блядь. Вот еще один голд, пиздец, блядь. Вот капец просто, блядь. Вот это нахуй голдопадище, блядь. Так, где точка? Вон летит голд. Да блядь, сука тупая. Да, мой! Еще один взял. Вообще заебись. Так, поздравляю меня и переходим к следующему голду.